Фу, ну что, забрел на интересное местечко. Тут, короче, перерыл я так нормально. Думаю, тут надо шурфануть, что ли. Ой, короче, было тут одна-две ямки. И тут две ямки. Что вышло? Вот что вышло. 4 кованые монеты. Не знаю, сколько тут. Метр на метр. Что-то мне немножко стрёмно. Думаю, что надо будет немножко тут шурфануть. О, ты красавица. 1581. Тут года нету, не знаю. Тут вообще какая-то интересная. Тоже без года. Сколько понимаю, все Элизабет. Вот такие вот. Фух. Да, копаю в лесу. Тут лес, конечно, римский, но... О, птичка даже говорит. Лес римский, но попадаются, о, какие красавицы. Все, иду шурфануть, наверное.